Ой. Ну, без ТЦК было бы нам очень плохо. Я скажу так. Как-никак они, типа, делают э, работу. Но, не знаю. Э, у нас бы не было мобилизационного ресурса, и мы бы тут все позагибались. Так, хоть как-то приходят новые люди, мы их обучаем, и они идут воевать. А вот по работе... Я бы сказал, что плохо. Плохо. Почему? Потому что людей э, там. Не знаю, есть ТСКшники адекватные, которых я лично знаю, они там ну, адекватно к людям подходят, спрашивают, что к чему, и они понимают, что ну как ты можешь заставить человека, ну как, типа удар по животу, зашкибарки, типа в буз, отпиздили, дали ружье и вперед. Если это адекватно. Ну, я бы, я бы так не делал. Я бы как-то лояльно вы не знаю, там бы, чтобы как-то мотивировали людей идти. Но ну, это уже другой вопрос, что не должны как бы платить там деньги, там дома, участки, если типа... Ну, как-то мотивировать людей, чтобы они сами шли, а не их ебашить и кидать в бусики и потом вывозить. Ну, без, без ТЦК никуда. Вот так.